5, 6, 7, 8. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your core. Всем привет, это мой учебный влог. Я уже вернулась из Москвы. Влог из поездки будет чуть позже. Я не пошла на первые уроки, потому что у меня болит живот. Поэтому сижу, делаю тестовую часть по английскому. Не могу, очень хочу спать, очень сильно, поэтому сейчас я лягу на час. Но обещаю, что на час. И уже в 10:40, получается, встану и буду делать дела. Короче, не получилось, друзья. Я поспала 2. Просто, понимаете, на улице такая весна, вообще делать ничего не хочется. Посмотрите на эту погоду. Пока мозг не варит, я решила посмотреть вебинар по обществу, потому что я не могу сосредоточиться на английском, а общество я вчера просрочила, мне нужно его сдать. Поэтому займусь им сейчас, а потом уже остальным. Если это очень сложно, чуть не Знаете, я здесь сижу и просто пребываю в шоке, что до ЕГЭ осталось, буквально 2 месяца. А вы вообще как? Готовы? Что насчет меня? Тяжело сказать. Я пока оцениваю свои результаты неоднозначно. Все мы знаем, что выпускникам для успешного поступления в вуз нужно знать как минимум 3 предмета. Я считаю, что нам, выпускникам 2023 года, очень повезло, потому что в наше время существует онлайн-школа «Сотка», которая каждый год обучает более 60 тысяч человек, а средний балл у учеников данной онлайн-школы 80+. ОГЭ половина ребят сдает на 4 и 5. А недавно у Сотки запустился новый курс «План Б», в котором они за краткие сроки объясняют всю программу, нужную для экзамена. Таким образом, если вы еще не начали готовиться к ЕГЭ, сейчас самое время, а если вы уже подготовились к экзамену, то это отличная возможность повторить всю информацию. В Сотке молодые и очень крутые преподаватели, с ними легко найти коннект, они объясняют все грамотно и действительно понятно. Помимо очень классных преподавателей, у вас еще будет личный менеджер, который будет курировать вас на протяжении всего обучения, поддерживать, давать советы и отвечать на все волнующие вас вопросы. В Сотке очень быстрая проверка домашки. Буквально за 20 минут вы можете получить результаты вашей работы и узнать свои ошибки, исправить их. Самое главное, что в Сотке сейчас стартовала запись на новый курс. Очень интересно, что вы платите не за один предмет, а сразу за 3 или даже 4. Курс подготовки к ЕГЭ или ОГЭ 2023 вы можете получить всего за 4 500. При этом, если рассчитать цену за один урок, она выйдет всего в 93 рубля. И эта цена за 3 или 4 предмета с проверкой домашки. Но помните, что она поднимается каждые 2 недели, поэтому успейте записаться. Сотка предоставляет бесплатный урок, и если вы хотите ознакомиться с этой онлайн-школой, то вы можете на него записаться. И чтобы приобрести курс у Сотки прямо сейчас по минимальной цене, воспользуйтесь моим промокодом, который подарит вам 10% скидку. Готовьтесь в правильном месте, круто, интересно и, главное, на высокие баллы. То есть, когда компания отвечает какой-то товар, не знаю, она регистрирует. Урок по обществознанию я посмотрела. Сейчас буду делать тест, и потом хочу посмотреть вебинар на повторение экономики. Я его быстро посмотрю, не буду слушать, сидеть, потому что я хорошо знаю экономику. И, в принципе, у меня ощущение, что я хорошо знаю обществознание, насчет сдам не знаю, но оно мне не нужно. Я не вижу смысла в его изучении, но сдаваться на полпути это не про меня, я не смогу оставить обществознание, учитывая, что я изучила уже 4 блока, и Конституцию, то есть осталось только право, и 2 месяца до экзаменов можно потерпеть. Я просто буду тратить на него меньше времени и сил, моральных, энергии, поэтому думаю, что справлюсь до конца года, и, может быть, никто не знает, как повернется моя жизнь, оно мне пригодится, и я по нему поступлю вообще в какой-нибудь другой универ. Никто не знает, как выйдет, поэтому нужно сдавать, все мне говорят, сдавай. Еще интересная информация, я решила пойти к репетитору по базе, потому что я не уверена в своих силах, я не могу сама подготовиться, мне трудно себя заставить что-то делать, заниматься базой, поэтому я
написала репетитору, с которым занималась в 9 классе. Прекрасная женщина, которая помогла мне сдать ОГЭ на 27 баллов. То есть я не решила только 2 задания, и у меня был бы максимум, если я их решила, но это не важно, там много пятерка с 22 вроде начиналась. В общем, замечательный человек, она мне симпатизирует, и поэтому я к ней пойду за 2 месяца, думаю, подготовлюсь к базе уж точно, потому что сейчас я пишу на 4, мне нужно подтянуть до 5. Так, ну, на самом деле, тема имущественные и неимущественные права мне далась легко. В принципе, Гражданский кодекс мы проходили на праве, мы проходили все кодексы, то есть уголовный, трудовой, семейный. Поэтому право мне дается очень легко, но я его не люблю, потому что это какой-то очень душный, неприятный блок, который я прохожу через силу. Но политика — это моя любовь. Политика, love forever. Я что, зря на политолога собираюсь, что ли? Сразу делаю тест по повторению экономики. Чтобы не смотреть веб по экономике и не тратить на это 2 часа, 1,5, я попросила у девочки с курса скрипт заполненный, и сейчас это все перепишу. Это даже не новая тема, а просто повторение, поэтому думаю, ничего страшного, если я спешу это с чужого скрипта. Итак, все готово. Я переписала все. Это было сложно, если честно, потому что очень много. В принципе, ок. Сейчас сделаю тест и потом сяду за историю. Валялась куча листов по английскому, по домашке Word Formation. И я наконец-то их разобрала, потому что это было ужас. Они у меня валялись по всему столу. Я не могу, такая папочка приятная. Если честно, меня бесит эта зеленая футболка, она какая-то страшная. Я покушала, сейчас вот делаю тестик по обществознанию, по повторению экономики. А еще я успела посмотреть разбор до срока на курсе по русскому. И все, в принципе. Дальше буду делать сейчас общество. Итак, посмотрим, на что я написала. Интересно. 52 из 55, это очень круто. Глупые ошибки из-за невнимательности. Ой, смотрите, какая дата. Ой, точнее, время. 15:55. Сейчас буду делать English. Мне нужно сделать тестовую часть. У меня сделано уже 2 первых задания по аудированию. Надо сделать самое большое 3. Ну и остальное как по маслу, текстики, потом грамматика, потом словообразование, 30-36, и все, в принципе, сейчас за 2 секунды раскину. Извините, у меня опять сушатся штаны, но я думаю, вы все привыкли к моему бардаку. Время 5, я все еще не закончила, потому что отвлекалась. Я за сегодня что-то уже так устала. Сейчас доделаю тестовую часть. Сяду за историю. Потом вечером вернусь вкусной. Мне страшно, давайте посмотрим. Я смотрю. 44 из 58. О, да. Знала, что будет плохо, потому что этот был сложнее пробник, чем предыдущий, который я делала вчера. Тестовую часть. У меня там 52 из 58. Здесь 44. Ну, реально был сложнее, или я тупела. Или устала, не знаю. Ну, реально, тот был проще. А я хотела вам еще рассказать, как я пишу пробники. Ужасно. Я пишу пробники ужасно, да. У меня все плохо, на ЕГЭ будет хорошо, я уже себя настроила. В общем, пробник по истории я написала на 71 балл. В сметапе пробник по русскому последний я написала на 78. А пробник по английскому последний мне тоже на 78. По обществу еще не проверили. Да, это не те результаты, которые хочется видеть, но об этом я уже высказывалась в своем телеграм-канале, вы можете зайти и почитать. Там много моих мыслей, в принципе. И
на самом деле, пожалуйста, если у вас тоже не очень классные результаты и не те числа, которые вы хотите видеть на ЕГЭ, ничего страшного, потому что куча стубальников, которые писали на 50 баллов, ладно, на 70 баллов в апреле, в марте, это совершенно нормально. И у многих последних пробник там было на 60, а они приходят на ЕГЭ, у них 96. Это типичная история у высокобальников. Я знаю, что я знаю, и на экзамене я выдам свой максимум. Просто надо себя настраивать, и люди, которые верят, люди, которые уверены в себе, люди, которые знают, что у них все получится, которые настраивают себя правильно, добиваются того, чего хотят. Зажатость, какая-то скомканность, неуверенность, это никак не поможет. И те, кто заходит уверенно в аудиторию, твердой рукой пишет экзамен, а потом также уверенно выходит, получают на ЕГЭ высокие баллы. А те, кто приходит вот так вот и выходит вот так вот, ну, вряд ли, ну, если они только гиперумные, получат действительно крутые баллы. Поэтому, пожалуйста, не загоняйтесь, сделайте то, что от вас надо, и судьба приведет вас в то место, где вы должны быть. Даже если это не тот вуз, о котором вы мечтали полгода назад. Все всегда так, как оно должно быть. И я сама в это верю. Да, конечно, если я не поступлю туда, куда хочу, я расстроюсь. Но, возможно, это откроет мне другие двери. Ведь все, что не делается, все к лучшему. Такая небольшая мотивационная вставка перед тем, как я пойду делать вторую часть. Знаете, мне на самом деле до сих пор не верится, что до ЕГЭ осталось 2 месяца. Я хотела сказать только что полгода, я поняла, что нет, полгода осталось до моего переезда, точнее, через полгода я уже буду находиться в другом городе в качестве студентки какого-то топового вуза, надеюсь. Ну или просто в качестве студентки, хотя бы в другом городе, пусть будет так. Я написала свое самое большое обоснование в жизни. Я сделала вторую часть по истории уже 7 вечера. Того, что то, что он сделал, в первом классе, то есть пойдем так, это плохо, так делать нельзя. Я досматриваю последний веб по всемирке, от которого я, по которому я отстала, то есть это я уже все полностью догнала программу, я очень счастлива, это веб легкий, там нет практически ЕГЭшных дат, и он скорее на понимание, мне кажется, что Эля очень много дает на всемирке того, что не встретится на ЕГЭ, я понимаю, что это для знания, для того, чтобы видеть картину мира, что происходило, понимать причины и последствия. Но на самом деле, мне кажется, что столько всего не нужно, но кто я такая, чтобы давать советы, поэтому я просто смотрю, что мне надо, выписываю нужно. Я работаю немного в другом формате, у меня там есть скрипты по всемирке с прошлого года, я их открываю, они у меня здесь лежат, я их читаю, параллельно я записываю то, что Элли говорит на вебе, но я выписываю только самое важное, то, что, по моему мнению, скорее всего, будет на ЕГЭ. В зеленой это даты ЕГЭ, которые есть и в первой части, я их запоминаю, и так мне гораздо удобнее, потом я в качестве конспекта в конце недели вот это сдаю. Сейчас я хочу решить тест за вчера по всемирке. Я его вчера решала, но мне кажется, что я все забыла и хочу вспомнить. То есть в СМИДАПе есть возможность перерешать тест, который уже решал, поэтому я этим сейчас и займусь. Перерешал тест, потратила на это буквально минут 7. И насколько я его перерешала?
31 из 35. Тут что не так? Что не так опять? Реконкиста. Реконкин. Случайно Н ставила. Это не считается. Все, с историями сегодня покончено. Осталось английский и русский. По английскому я сейчас буду записывать устную часть. И надо порешать словообразование. Там огромный лист. Я ненавижу эти домашки, но они очень помогают. И остался русский. Но русский я очень люблю. Поэтому никаких проблем не будет. Please answer 5 questions. So, let's get started. How often do you use the internet? I use the internet every day because I'm studying with the help of the internet. At least I use the internet 3 times per day. Я сейчас просто в одном предложении 5 раз использовала слово sometimes. Ну ладно, ничего страшного. Осталось последнее 10-е задание. Мне кажется, я очень хорошо отговорила 3-е. Прям no questions. Потому что, не знаю, сегодня утром папа мне записал голосовой WhatsApp. What's up? И я ему как наговорила просто с просони. У меня там был использован past perfect. Я такая, я что, English genius? Поэтому сейчас записываю 4-е говорение и иду делать дальше английский. Я записала 4-е говорение и 3-е. Я все это делала с 1-го раза. Вот 1-е я перезаписывала, и 2-е тоже, но там случайно получилось. Поэтому я все отправлю вот так вот. Но сначала мне нужно будет сделать письменную часть, я ее буду делать завтра. Фух, с этим я разделаюсь, слава богу. Сейчас мне нужно сделать вот это, вот это, вот это, вот это, вот, и все. И вот это. Но здесь всего 5 упражнений, остальное это таблички со словообразованием. Я уже не могу просто. Я сделала 3,5 задания. Почему так сложно? Осталось вот это и вот это. Все. И я так счастлива, я все это делала. Там, конечно, еще есть номера, но я их не распечатала, поэтому я делать не буду. Потому что я уже очень устала, я столько сделала словообразования, столько за всю жизнь не сделала. Наверное, сделала номеров 80, если в каждом по 20 минимум, то 100 заданий по словообразованию. Сейчас проверю и перейду к русскому, и все. Если честно, тут так много ответов, что мне просто лень их смотреть. Вы просто посмотрите. Ладно, я завтра это проверю, мне лень, реально лень. Сейчас я проверю свои ответы на вебинаре. То есть я сама сначала все решила. Есть пару сомнений. Посмотрим. Ответы в уроке. Та-дам! Все готово. У меня тут пару ошибочек есть. Что это красное, не знаю. На этом мой влог подходит к концу. Спасибо, что вы провели со мной этот день. Я закрыла все свои долги. Теперь могу спокойно жить дальше, заниматься дополнительно. Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Я там активно, часто появляюсь. Пишу отчеты за день, поэтому обязательно следите за мной там. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Покупайте курсы в онлайн-школе «Сотка». И всем пока.